Так, доброго дня, добрый день. Немного о футболе. Вчера было так немало матчей. Я уже запутался, когда-то Бундеслига играется, когда кубки какие-то Англии или Франции. Поэтому я не о всех матчах говорю, потому что графики сломаны. Одни чемпионаты идут плотно, как вот английский зимой. Другие придерживаются этих праздников, по 20 дней. Потом только начинают играть. Третий традиционно суббота-воскресенье, пятница. Поэтому ну, я рассказывал о основной Европе. Перед тем, как готовить ВОХ по футболу, послушал Тарасенко и Евгения Владимировича. Был такой игрок, играл за в Черкасах. Ну, в больших результатов футболист не добился, но был спортивным директором в ЛНЗ. И имеет, так понимаю, отношение к успехам этого ОНЗ, который сейчас есть. Они идут на первом месте после ну, первого круга. Они такие, типа, как Уанс. Уанс тоже сейчас на первом месте. Никто не ждал от Уанса прийти, они идут. Полностью с ним согласен, что агент не является врагом ни игрока, ни клуба. Наплевательское отношение наших дебильных клубов в Украине к агентам – это отсутствие образования, в слове «член три ошибки». И футболисты, наоборот, должны находить себе нормального агента и раскручиваться. Я так понимаю, на отношение какое-то имеет к Долбику, к его карьере. Тарасенко. Ну, такой приятный и спокойный мужик. Из личного опыта работы агентом. Агент это не всегда ну, у меня, например, лучше был взгляд на футбол, чем у моих партнеров звезд футбола украинского из Намакиева и Днепра. Я лучше видел их. Мало того, они разбалованные э, Ну, такие тунеядцы, пока они играли в футбол, за них все решали вопросы. И трудолюбивых футболистов очень мало, которые пыхтят, пыхтят, а агентская деятельность, <кх> интерес селекционера, это вроде бы какая-то... Разные вещи, но в итоге получается так как одно. Ты должен в юриспруденции разбираться, вести переговоры профессионально и быть селекционером. То в селекционной службе я и худше работал. И поэтому, если игроки пытаются надурить себя и свою судьбу, они могут работать без агента. Будьте всю жизнь в лохах. Спортивный агент это понадусе. Ну и плюс моя еще такая теория, я от нее не отступаю. В главном клубе в частном, после владельца, должен быть спортивный директор. И ни один главный тренер не должен варить воду. Это мне подходит, это не подходит. Главный тренер он завязан на коррупции. А спортивный директор это уши, сердце и душа э, владельца клуба. Главное, тренера выгоняешь, а за ним уже пришло человек 20 футболистов, которые у тебя на контракте, и ты никуда деться не можешь. Поэтому нравится это главным тренерам, не нравится, они нанятые. Не нравится условие, что ты будешь просто менеджером, ну, пошел в жопу все. У клуба должна быть концепция, например, владелец клуба хочет технических игроков играть через пас, такой-то стиль футбола. Вот спортивный директор под него формирует эту концепцию. Так, Матча вчера было много. Начну с матча Рома-Тарина, Кубок Италия. Э, составы команд. Сейчас секундочку возьму паузу. Продолжу. Техничная пауза была, свет вроде давали, потом что-то выключили, такое. Так, мне понравилась игра, вышел Бейли вместо Добика. Ну, типа, центрального играть защитник, нападающего, он намного лучше играет, чем и Добик, и вот этот второй. Сейчас я посмотрю скамейку запасных. Ну, вот то, что приходил с АПЛ. Рома неплохо вроде бы играла, но в свои моменты они не забили. Был у Эль Шарави неплохой момент и у других игроков. Хорошо себя проявил Чи Адамс, <сосландиус> шотландец Тарина Забивал такие рабочие моменты. Эрмоса забил, Антонио Арена молодой на замену вышел. Это как бы будущее Ромы наигрывает. Ну и в итоге в самом конце Амирхан Ильхан забил гол и Тарина выиграла неожиданно. Потом хороший матч был вчера. Вчера были очень хорошие матчи. Ньюкасл Юнайтед Кубок лиги. Там Кубок Англии, Кубок Федерации, Кубок лиги. Я не знаю, понятно, большие деньги получают, но это сколько игроков надо иметь в составе, чтобы играть постоянно на это? Ньюкасл убился, но Манчестер Сити их дожал, до, ну, Антуан Семеньо забил первый гол шикарный, потом он еще один гол забил, я там не увидел нарушения у Антуана Семеньо, и ну, отменили. И в самом конце Райан Ширки на 99-й, ну добавляли уже Ньюкасу сколько могли, ну Ширки красавчик конечно, ради таких хочется смотреть футбол. Забил 2-0. Манчестер Сити стабильный в этом году, без эмоций, без нервов. Много читал про увольнение Аонса. Венисиус там копытом бил. Поэтому, ну, Венисиус говно и тут все понятно. Нельзя подстраиваться под какое-то эмоциональное чудовище. Его надо выгнать и все. Я не вижу там в Юнисусе такого игрока. Да ни один игрок не имеет права варить вот, Даже Месси. Футбол это командная игра. Кроме этого, вчера были матчи. Сейчас обновляется у меня тут. Интернет мобильный чуть-чуть висит. Извиняюсь. Вчера были матчи секундочку, Борусия Вердер, ну Борусия разобрал. были у Вердера пару моментов, но Борусия свои забили такие силовые, Штутгарт Антрах крутой матч был, лучше смотрелся по игре, при том, что же Штутгарт феерит, но Антрах концептуально играет красивее, а Штутгарт такой на Ундава эти силовые навесы, ну продавили они Антрах, но мне Антрах больше понравился. Гамбург Байер, матч перенесений из-за плохих погодных условий. Манс 05 выиграл Хаденхайма. Ожидаемо. Так, сегодня. Сегодня, ну, если не будет, будет погода, позволять Вольцбург Сан-Паули. Ну, я думаю, Вольсбург сегодня выиграет. Им надо умереть, но выиграть. Нечали победа Вольсбурга. РБ Лейпциг Фрайбург. Ну, Я думаю, Лейпциг сегодня бахнет Фрайбург. по-любому. Кёльн, Бавария. Ну, Кёльн получит от Баварии. Кёльн, я вот их только смотрел в выходные, ничего не, не показывает. Ихняя задача уцелеть в Бундеслиге. Хофенхайм, Боруссия, Мюнхенгвадбах. Ну, тут будет битва, либо ничья, либо победа Боруссии в Я верю, верю, в них. А Узбург юнион будет завтра. Ну, я думаю, Аузбург победит Юнион. Так. Кубок Африки. Сегодня Кубок Африки. буду смотреть в 7 часов Сенегал в Египте. Топовый матч, топовые две команды. В каждой команде по 5-6 человек экстра класса игроков. В том же самом Египте, и Мармуши, и Салах, и другие Сенегал. Ну, что там повторяться? Я думаю, тут может быть ничья дополнительное время пенальти. И вечером потом Нигерия-Марокко. Ну, Марокко играет дома. Понятно, судьи будет на их стороне. Никуда ты этого не денешься. Но Нигерия такая, что может... Они так на легкой козе всех проходили. 2-0, 3-0. Я думаю, дальше пройдет Нигерия, если не, не, зах, не захватят ее. Зеленые оруи. И еще сегодня будет матчи 2. Наполи-Парма. Но ну, я думаю, Наполи т -т трахнет Парму. 2-0. И Интер лечит. Но ну, я думаю, тут, ну, если не будет сливного унитаза, потому что такие матчи любят букмекера вокруг ходить, эти, особенно с китайских стран, то ну, тут э, 4-0 Интер выиграет. Ну, 3-0. Слушал интервью Андрея Шевченко, он давал этому эм, Гарри Линнекеру. Это была такая звезда английского футбола. Шикарный, на напад шикарный. И Гарри Линекер ну, спрашивал у него, как он там карьеру делал, рассказывал, как он в Милане был. Ну, вопросы были такие, как на анкетирование, поэтому мне это интервью особо не зашло. Ну, а так, в принципе, все. Сейчас появится, надеюсь, свет загружу ролик. Всем хорошего дня, смотрим Кубок Африканских Наций, кто любит Бундеслигу вечером просмотру. Я не знаю, но сейчас я посмотрю кубок лиги. Будет сегодня что-то? Вот далее свет. О, сегодня, пардон, господи, я извиняюсь. Хорошо, что подождался света. Сегодня Челси Арсенал. О, я буду смотреть обязательно. Новый тренер для него это вызов. Я не удивлюсь, если он появится в ближайшее время в АПЛ. То, что его выгнал этот дурачок с Реала Мадрид. Но у него нет такого состава, чтобы так мехадуть. Я не вижу сейчас, особенно защита в Реале, это ж просто дичь. Челси Арсенал. Ну, это трудно что-то сказать. Я, во-первых, рекомендую это к просмотру. Поставлю этот матч на заставку сегодня в влоге. Ну понятно, Челси будут вылазить из кожи, показать новому тренеру, что они хотят быть в основном составе, но арсенал накатанный, это уже отрепетированная тема. Надеюсь, что сегодня победит арсенал. Если это им нужно. Потому что, например, Артета видит, кто-то на травмах, кто-то выпадает, кто-то теряет функционал, и он учредителям говорит: я этим кубкам, ну, я этот кубок уступлю. Мне нужно победа в АПЛ. Потому ну, что престижнее победы в АПЛ нет ничего. В эти кубки лиги это для этих Кристал Пелос, для таких команд почетно. А для Арсенала это после Венгера уже давно ничего не выигрывали. Ну а так в принципе все. Всем хорошего дня. Верим в лучшее. Что с вами будет?